Только здесь, в пункте обогрева на Крымской земле, Ирина говорит, что наконец-то может вздохнуть с облегчением. Тут безопасно. Последние 2 недели стали для ее семьи настоящим кошмаром. Выбраться помогли российские военные. Там ад, сущий ад, и я понимаю, что виновата в этом Украина. 15 лет прожив в Мариуполе, возвращаться в него Ирина больше не хочет. Да и некуда. Опасаясь обстрелов нацбатальонов на свой страх и риск, они в спешке уезжали из города с 3-летней племянницей на руках. Теперь уже на российской территории чувствуют себя спокойнее. Но когда вспоминают Мариуполь, эмоции снова берут верх. Мы ушли спать на 1-й этаж с 5-го этажа с нашей квартиры. Вот, мы спали на матрасе в холоде. Это было страшно, громко, я плакала, молилась, у меня была с собой одна иконка. Я просто больше всего боялась, что я больше не увижу свою маму. В очереди украинских машин, ожидающих въезда в Крым у пункта пропуска Джанкой, почти не встретить целых автомобилей. Выбитые боковые стекла, в трещинах лобовое, поврежден кузов. Во дворе стояла машина, а во двор упал снаряд. От этой взрывной волной колесо переднее было пробитое, запаска приехала. Лобовое стекло, видите, вот она вся в трещинах. Беженцы говорят, что боевики запрещенного в России нацбатальона «Азов» терроризировали местное население и использовали людей как живой щит. Страшно было стоять в очереди за едой, и когда мины свистели над головами, мы бежали через подъезды к себе домой, попасть к детям. Это было самое страшное. Жена моя вообще, возле них снаряд взорвался в городе. Они стояли в очереди в магазин, и вся толпа просто упала друг на друга в страхе. В городе не было света, тепла, газа, воды и связи. Приходилось готовить еду на костре и снова бежать в укрытие. Стреляют куда попадя. Не смотря, что мирные люди, не мирные люди. Стреляют специально. Это сходское отношение к людям. Мы были как пушечное мясо, которым просто манипулировали. Они отстреливались из дворов, с танков и с этих пулеметов. Я могу уверенно сказать, что 85% ущерба городу это нанесли азовцы. Когда люди пытались покинуть город, боевики из Азова по ним стреляли. Их не смущала ни надпись «Дети» на машинах, ни белая лента, обозначающая, что в салоне только мирные граждане. Покинуть город удалось лишь под защитой российских войск. Которые пришли, я понял, это россияне, дали зеленый коридор 2 дня и быстренько, чтобы выехали люди по возможности. Мы в бомбоубежище сидели, нам сказали, очистить бомбоубежище, текайте кто может, кто для чего. Под защитой ваших войск спокойно выехали из города. Кто-то едет к родственникам, остальных доставляют в пункты временного размещения. В ожидании въезда на территорию России сейчас сотни украинских автомобилей. 90% это жители Мариуполя. На данный момент очередь из машин составляет уже порядка 3 километров, и с каждым часом она лишь увеличивается. Для того, чтобы ускорить процедуру перехода границы, пограничная и таможенная службы увеличили количество своих сотрудников. МЧС развернули пункты обогрева, а крымские казаки кормят всех горячей кашей и чаем. Юлия Бауськова, Виталий Голубев, Дмитрий Глуцкий. Вести. Крым.